Меняйтесь местами. Не, все, хватит. Хватит красить, да, то будет пионер. Вот это большой толстый будет долго гореть. Можно его сверху. Дело в том, что я 3 года как сбежала из Москвы. Вот. Я живу в Владимирской области вообще с ребенком и с мужем. Мы, в общем, наелись этой Москвы, хватит нам уже. И мы так решили отдалиться, там стали восстанавливать дом старый, деревенский, семейный. Пристройка, в общем, у нас там уже 200 метров квадратных, можно тоже семинары проводить, сыроедческие, вполне. В следующий раз приехал. Вот. Да, кстати, я такую свеклу вырастила в этом году. Будем делать бартер с вами. Да, Мы закажем на следующей конвенции вам свеклу. Да, вот. И мы живем там, а Москва, в общем, далеко, и времени на интернет тоже нет, и хорошо. Я не люблю вообще там долго сидеть. Вот. У меня там дом, сад, ребенок, живопись, я художник. Вот. Музыка еще плюс там. В общем, как я нашла вас? Это просто вот, я так не люблю в интернете сидеть. Поэтому я ничего не знаю, ни про каких сыроедов, ни чистки, ничего, я ничего не знаю. Вот приехала, Вы как раз тот человек, вот так которого я надо тоже было. очень долго искал. Вот Спасибо так. вам. Все, спасибо вам. Дальше. Меня зовут Ира, я из Западной Украины, с Ивано-Франковской области. 2 года знаю про сыроедение. Начала сыроедить в Геленджике с группой сыроедов, но приехала домой в свою атмосферу. Вареная пища меня покорила снова. Вот. Потом переходила, срывалась в основном, если это можно так сказать, срывалась, когда приходилось готовить, потому что у меня отец болел, и приходилось готовить постоянно, каждый день. И когда автостопом путешествовала за границей, и были такие просто ситуации, когда была вынуждена кушать что-то там вареное. Но сейчас в основном на сыром, процентов 20 кушаю сладкое, какую-то там печенюшку, мороженку забросить могу, булочку там иногда. Уже редко. Вот. Изменения очень физические и духовные такие произошли. Я огород себе завела, сама обрабатываю, и очень нравится. Вот. И кошку сейчас свою на сыроедение переведу. У нас успехи. У меня и кошка. А когда вы написали, а можно я возьму с собой кошку? Она у меня сыроед. Мы не могли устоять, как же нельзя кошку сыроеда с собой взять? А что без кошка может? Протянет. А у нас, кстати, у подружки Мне повезло, она с детства кушала много травы и арахис и все семечки. Так что мне сразу зеленый свет был. И я поняла, что это сделано, но нужно еще время. Она сейчас уже 10 месяцев, несколько недель, не знаю, может 5 недель уже, больше месяца, она уже только на сырой пище. Где-то там рыбку, может она какую-то одну, мама где-то там тихряет, подкидывает, что-то Надо такого. потом костровку издать. Я думаю, Эвкалиптовую чистку. И клизму потом. После эквалиптовой уже мне просто кажется, я читала в какой-то книге, что им быстрее эту микрофлору строить, чем нам на самом деле. И Да, они же хищники вообще. они вообще хищники. Да, они хищники. Вообще не похожи. Моя кошечка даже ни одной мухи еще за жизнь свою не съела. Моя кошка точно не съела. Вчера жабку там, у нас хомячок, крыса у меня дома живет, рыбки, ничего абсолютно. Она просто Она просто пассив. Она со мной путешествует в горы вместе ходим. 5 дней меня на плечах на рюкзаке. Да, так что перспективы есть. слушай рулят. Да. А кто помогает переходить на сыроедение? Есть сообщество какое-то, друзья? Я в своем городе сама выступала на телевидении, когда была на чистом сыроедении. И мне там на телевидении местном, одни меня приняли очень хорошо, и я нашла несколько людей, а другие там подходили на улице и говорили: ты что, больная, ты что говоришь, если кто-то умрет, ты же будешь виновата. Психологически у меня так, я не знала, как с этим быть, так тяжело чуть-чуть было. Потом как-то там отнекивалась, убегала сначала, но потом уже знала, что говорить, я понимала, что это смерть не приведет, это просто страх чей-то. Да, встретила несколько людей,
Это тоже. В основном они йогой занимаются, и с йоги мы уже начали. Ну, я рада, много друзей моих стали вегетарианцами, потому что я как бы с ними об этом разговаривала. Я там, конечно, сразу как фанатично на видео. Смотрите, там как куры живут, как там в инкубаторе, как там свиней убивает коров, и они так сразу, ё-моё. Ну, короче, у них там стресс, ну, стресса вышли, вот у меня человек 10, там, 12, вот так что друзей, что я уже знаю, что они Повлияло возле здорово. меня стали вегетарианцы. Ну, есть там 5 человек сыроедов. Тяжело, конечно, хотелось бы побольше, чтобы было таких. Мы себе... У нас такой городок очень, как большое село, и как бы там, ну, Нужно сначала хватает, что партизанское. меня знают меня. На меня пальцем там тычут, и, ага, ну понятно. Тебя уже Надо запалило. нарастить мышцы. Всё. Светилось. Да. Может, не так. Да. Здорово. Вот. Будем продолжать вместе Приезжай. с Кисой. Мне нравится там жить очень. С родителями еще должна пожить, потому что в таких годах не могу никуда Не, в гости двигаться. приезжали. Ну, я хотела просто в Киев вот переехать, там, там я Там на выходные приезжаем на дискотеку. хорошо. Есть. Туда. С вами еще фонарики желаний. На берегу моря. У кого-то есть желание? У кого-то есть желание, нужно его срочно запустить в них. Так что давайте ускоряемся, чтобы мы всю ночь здесь потом не сидели. Не, Продолжаем, да, вкратце там. Продолжаем знакомиться. Зовут, да, ее фамилию. Нет. Пожелаем. Вот, пожалуйста. Это наш, давайте я два слова, это наш мастер, да, Майя Ищенко из Киева. Она больше года сыроед. Она вам расскажет про сыроедение с медицинской точки зрения. Не буду все рассказывать, всех секретов раскрывать, поэтому... Майя, ну пару слов, да, Расскажите если о хочешь. переводе детей на сыроедение. Майя, буквально пару слов, чтобы мы там, как бы, да, расскажешь уже на лекции. Пару слов. Ну, я, в общем, много лет экспериментирую с питанием и со своим здоровьем. Ну, так, с 96-го года. У меня точно такой же опыт с вегетарианством, с злакоедением. У меня такой же опыт, когда я перешла в мясо с овощами лучше. Потом раздельное питание. Я все, что читаю, все себе пробую. И все как-то вот, ну, не идеально было. И вот поняла эту систему, мне помогла книга Себастьяновича «Почему коровы хищники?». Я вдруг полностью поняла, в чем смысл этого питания, как оно работает, что оно безопасно, с белками, витаминами все будет хорошо. А потом на форуме я слышала Владимира. И настолько он убедительно и ярко говорил, мне очень это понравилось. И когда я услышала предложение, что вот выступить как бы на этой конвенции, я сразу же согласилась. Но думала приехать на один день. Ну так работа там все. А потом я прочитала программу. Думаю, боже мой, он осуществил мою мечту. Я всегда думала где-то отдыхать возле моря с каким-то таким полезным обучением, с общением с людьми, которые мне интересны, которые мыслят так же, как и я. Так что у меня большая благодарность за такое событие, которое мне удалось посетить. Вы реализовали мою мечту. Я второй человек. Я превращаюсь потихоньку в волшебника. Ну это правда. Скоро фонарики не понадобятся. Да. Еще и поселил меня в соленой, потому что мне так нравится. Я столько не полезного слышала. Кстати, мы сразу спланировали, что вот Майя будет жить с Аленой, они очень друг друга дополняют, и вот они массу получат информации. То есть и я думаю, что это было не случайно. И даже когда там вдруг без меня заселили другую девушку с Аленой, я побежал, ее выдернул из номера и сказал: нет, девушка, вы будете жить в другом, извините, пожалуйста. Ну, так судьба распорядилась, что вот Майя должна жить с Аленой. Нам правда хорошо, и мне здесь очень хорошо и приятно, и радостно. Редко, когда, к сожалению, такая возможность преподавать йогу уже осознанным людям, которые думают по-другому, чувствуют по-другому, слышат тебя и слушают по-другому. Вот невероятно, как вот учитель-ученик, вот это ощущение, ну, очень такое мощное, другое.
Я расскажу в 2 словах, как я сюда попала, потому что я, к сожалению, пока не сыроед. Вот, ну, как йогу преподаю, я вегетарианец, но уважаю молоко и, конечно, божественное масло ги. Ну, пока вот в таком процессе, потому что я очень с Индией связана. Когда мне позвонила Света и сказала, что есть такое мероприятие, она хочет меня пригласить, у меня было в эти же сроки на неделю, на 10 дней поездка на Майорку. Чтобы вы понимали, Испания, Майорка. Я там никогда не была, и все так это красочно как бы вырисовывалось. И, ну, как бы, я человек тоже осознанный, я прислушалась к себе. Понятно, что в 2 местах быть одновременно я пока не могу. И вы, наверное, поверите, что перевесило это мероприятие. Вот я явно почувствовала, что я хочу быть здесь, несмотря ни на какие другие соблазны. И решила никаких таких больших усилий не прикладывать, не отменять, потому что это все тоже очень серьезно как бы организовано было. И Майорка как-то сама собой, в общем, отпала. Она просто не сложилась, не состоялась. И я очень рада, что я здесь. Ну вот, спасибо, приходите все на йогу, пожалуйста, не просыпайте. У нас каждый день новое. Вот, завтра будем делать такие интересные практики. Сегодня говорили много о каналах, об энергетических каналах. Завтра их всех уравновесим и уравновесим свое тело. Спасибо. Будь сыроед. Кто по кругу? Кто дальше по кругу? Не, тебя мы знаем. Давай. Я уже рассказывал, да. Я уже рассказывал, поэтому следующий. Тогда я о себе расскажу. Меня зовут Сандицкий Дмитрий. Я занимаюсь электроникой всю жизнь. Вот, ну и всегда меня интересовали такие вот типа высшие материи, там, видения разные. Вот. И я просто не особо не читаю ничего, я понял, что надо отказываться от мяса. Ну, 15 лет назад где-то это произошло. Вот. Ну, мясо, там, рыба и так далее, и все, что к этому относится. И, ну, так вот дошло до того, что вот 2,5 года примерно, ну, уже почти 3 даже назад, вот, я понял, что надо дальше переходить вот на живую пищу. И когда уже стал замечать саму эту жизнь, где она там, как она там виднеется. И вот я перед вами, так сказать. Вот, а дальше... Владимир, не подкидывайте, пожалуйста, дров, а то мне там... Я, конечно, все понимаю. Сожжение оператора. Да. Дальше, питаясь так, я... У нас 2 самых замерзающих человека, оператор и вот Навертел их. Дальше, питаясь так, я уже стал думать, а что же дальше? Ну, вроде как вот, ну, ем, все хорошо. Потом мне попалась книга Шемшука «Нообиоценоз». Вот. Там же есть у него книга и о сыроедении. И дальше я уже почитал и подумал, он там еще говорит о том, что пищу можно составлять по определенным соотношениям продуктов. Вот. Я взял, да так попробовал. Ну вот так я ем где-то последние года 2, наверное. И само собой начинает вот открываться то, о чем он там пишет. То есть я вот в этом году в Крыму был, и так просто так же сидя у костра, вот смотрю, вот то, что говорят, вот эфир. Вот эфир, он как бы проявился в свете костра.
Ну это, конечно, меня это удивило. Давай не будем сейчас прямо все снимать.